Поднялся, собрался взять автоматы, а и начать отстреливаться. Мы погибли первыми, которые своими жизнями давали возможность нам начать бой. Все больше ничего не будет. Да. Спасибо. Леша звоню, говорю, Леха, говорю, ты выиграл приз. Ну, говорю, фонарик там волонтеры передали, разгрузки. Он, когда уже я на место приехал, вот его слова я помню, говорит, за этих людей и стоит ну, воевать. То есть, вот, вот это я помню, когда вот одел, вот это говорю, я перечислял имена волонтеров, которые помогали. Вот он был, я его помню, веселым, жизнерадостным. Ну, для меня он был как меньший брат. Я, ну, скажем так, всегда там он с мамой разговаривал, я говорю, не кричи на мать там. Ну и он иногда говорит, что ты вечно меня там то есть последний наш переезд я уже начал, ну, как говорю, так, Леш, вот тебе задача. Все, Сереж, ты сказал, я ее выполню. Ну, а как, как это случилось? <кười> <кười> ну, ну, это было, ну, на это было на падение, да, то есть мы всегда, вс да, ну, там людям пытались объяснить, кто мы то ну, никакие мы не бендеровцы, никакие не каратели. Вот у нас это уже был третий блокпост. И многим там людям, когда они с нами разговаривали, они понимали, что мы адекватные люди. Мы... То есть если бы мы были бы, как нас там это ДНР называет карателями, то мы, наверное, бы... Так бы не поступали как с, с нами то есть да да ну там сдал сдало местное население ну сами понимаете когда танк стрелял то ну, леша ну то есть даже вот ребята с других регионов приехали почтить память thank <laughs> you